Вы любите смотреть на огонь? Лично я обожаю. От огня идет что-то такое непонятное и какие-то инстинкты, наверное, древние, да, древние воспоминания о том, как, наверное, мои предки жили. И огонь был для них всем и теплом, и способом приготовить пищу, и провести разные обряды. Сейчас огонь, кажется, играет гораздо меньшую роль в нашей жизни, но не ошибусь, если скажу, что практически любой человек любит смотреть на огонь. И смотреть, наверное, можно бесконечно долго.